Снова я всех приветствую в игре, которая называется Outer Worlds, что в переводе называется внешне, внешний мир или Земля, кто как хочет может перевести, потому что на английском языке это все практически однозначно. И снова с вами дедушка Владимир. Мы продолжаем проходить эту увлекательную игру. Всем приятного просмотра. Ну что ж, продолжим. Мы с вами остановились здесь, в ботаническом саду, где обозревают семена, сказать, будущего. И нам предстоит нелегкая задача решить еще дальше. Потому что игра все время ставит, как говорится, нам задачку, которая, означает неопределенно ваших решений. Вы можете начать, как говорится, тотальную войну с этими, как их называют-то, этими компаниями, там, просто тотальную войну. А можете все сделать более-менее тихо, применяя свою логику, свое мышление, видение мира. Так, ну что ж, возвращаемся на геотермальную станцию. Я вернусь на эту станцию. И наша задача сейчас это принять решение. Самое главное. Или оставить результат, который просит оставить ваш напарник Хорватии. Но так как эта девочка еще молодая и ничего кроме этой корпорации не видела, она даже не понимает, что она пожизненный раб. Поэтому я принял решение, что все это дело как-то, давайте-ка мы для начала продадим весь хлам. Хлам дома много весит. Всякие разные. Сколько у нас? Так, что-то я как-то сбился с мысли. Поэтому с этими корпорациями, со всеми, нам придется тише бороться. Да, и совсем забыл. Давайте вернемся к нашему персонажу. Тут вот есть сводка, навыки, способности. Это мы видим подробности. Это, короче говоря, все, что вы. Вот смотрите, у нас сейчас уровня, что надо внешне, значит, максимальное здоровье, восстановление здоровья в секундах, противление нательной брони, скорость бега, скорость ходьбы, длительность еще, наверное, только раза 2 или 3 применяли. Это физическое замедление времени. Навык торговли у нас 35. Есть еще вот такая, сказать, карта репутации. И вот здесь по дополнительному, видите, у нас сейчас для просто космоса
И этой корпорации, про которую я говорил, что она до корня мозгов все прогнили, видите, у нас положительная норма. Для дезертиров тоже положительно. Мы завоевали уважение у тех и других. Но, так как все это дело начало приобретать очень тухлый оборот, и так как я в эту игру уже играл и приблизительно знаю, чем может что закончиться, потому что вариантов игры очень много, очень много. Но конец практически один, вернее два. Или вы становитесь главой корпорации, то есть всемирной охранной коллегии, или вы становитесь лидером всех колонистов. И что из этого выбирать в дальнейшем, решает только вам. Я выбираю именно второе, потому что я не привык предавать своих товарищей, а все мои товарищи, которые улетели со мной с земли, остались в том корабле, который остался затерянным в космосе, с которыми я вытащил этот безумный ученый, который является самым крупным преступником для всех этих корпораций. Ну что ж, погнали. Продолжаем. И вот мы перераспределяем сейчас электропитание. И пускай у Парвати здесь остались друзья, остались те, с кем она выросла. Но так как она стремится все-таки больше к свободе, к большему выбору, чем предоставляет ей корпорация. Поэтому нам сейчас придется принимать еще одно непростое решение. Как поступить главой этого консервного завода? Ну что ж, перемещаемся. И будем бегать, будем немножко экономить. Потому что если растягивать игру, бегая по всем территориям, это с ума сойдем. Ну что ж, мы вернулись в этот задрипанный городок, который прямо на глазах разваливается. И нам надо найти Ида Топсона и забрать с этого завода наш регулятор мощности, чтобы починить свой корабль и продолжить дальше заниматься всеми делами. You want to know what gets my bile churning? Edgewater has suffered a cavalcade of disasters, plague, marauders, desertion. Then you wandered in town. And I was so damn sure our luck was starting to turn. I never knew how right I was. Правильно ты говоришь, Just что answer one question все for очень me. здорово. Why'd you do it? That power regulator is company property. Whatever you were hoping to find down here, I advise you to turn around and leave.
I have got guards posted with orders to fire on you. Так. Вот видите, не хватает. Вот, закрыто вот это. Я бы выбрал бы это. Но тогда нам пришлось бы, блин, по-русски говоря, перестрелять всех. А так как он уже команду уже отдал, и вот здесь надо как-то немного или вывернуться нам, чтобы не попасть и не начать кровавую бойню в этом. И вот отеле. Ладно, давай. Apologies won't give us our lives back, but for what it's worth, I am sorry too. Вот сейчас стоит выбор. Или грохнуть его и смыться по-тихому. Или устроить, как говорится, кровавую бойню. Бойня в этом городишке произойдет. По-любому, потому что нам же опять же придется разбираться с этим городом. Но я лучше предоставлю людям выбор. Пускай решают сами, что делать. Или оставаться в этой корпорации, или добровольно уйти к колонии, начать новую жизнь. Are you out of your mind? You just killed him. Mr. Thompson. Reed Thompson, you know, my boss? I can't. I need to leave. I need to get away from here. I need to get away from you. You killed Mr. Thompson for talking down his nose at me? You got a real twisted sense of chivalry, you know that? Let's just move on. I couldn't forgive myself if I let you loose upon the Veil unsupervised. Так. Ключ-рида нам не потребуется. Так что мы просто сейчас потихонечку уйдем. Пробуем. А нет, мы еще регулятор не забрали. Девочка просто не понимает, в чем вся проблема. У нас не получилось по-тихому уйти, потому что здесь стояла куча охраны. Ну что ж, попробуем телепортироваться сразу. И будем дальше распространяться. Но мы обошлись малой кровью пока. I can't stop thinking on Edgewater, Captain. I'm glad the deserters are gonna be all right now they got power, but what about the town? All those people. Ну что ж, девочка встала на распутье. Is this your ship? Oh my stars, she is just so handsome. Does she have a name yet? What's her drive model? Oh, gosh. Listen to me babbling. When I was in Edgewater, I dreamed of flying on a real ship, working on a real engine, belonging to a proper crew. Edgewater won't last another season without power, but
that don't change the fact that I'm indentured to Spacer's Choice. Company expects me back in my post. Ну что делать, бардак у тебя в башке. I've worked on the occasional supply coach in need of repairs. Once I built a little model craft out of spare parts, but Mr. Thompson found out and I had to take it apart. I want to ask you something, and you can say no. But can I come with you? I could tend to your engine. I know my G-valves for my catalyzers, and I can keep your ship singing. And if you ever need a pair of eyes watching your back, I can do that too. What do you think? Молодец, Парвати. Наконец-то я от тебя добился того, что и ждал. Потому что команде нужен вообще талантливый механик. А она действительно талантливый механик. И вот видите, Сын, раз возьму тебя в команду, мне это неинтересно. Можно распрощаться с ним. А не будет кое-что другого. Не будет развития событий по этой линии Парвати. Поэтому мы Yes! I mean, thanks. делаем You won't свой regret this, mister. Captain. I can call you Captain now. Ha! I got a captain. Ну что ж, добро пожаловать в команду. Well, I certainly am looking forward to flying on a ship named the Unreliable. I'll just head upstairs and claim a room. Куда ты пошел? Я еще регулятор мощности не установил. Вот придурок. Хотя умный придурок. Не, ну чего все здорово проработано, ну вот видите, это просто нечто. Нет, за дизайн вообще, я не знаю, полный респект. Ну, Парвати, занимайся движком. Мне надо разобраться с компом. Captain, I have detected that the town of Edgewater is now without power. I appreciate you doing your part to hasten their demise. Вот он, компьютер понимает, что надо было What can I сделать. do for you, Captain? All systems are operating within acceptable parameters. I am prepared to bring the Unreliable into low-altitude orbit. This should prove an adequate test of our flight capabilities. Ну что ж, отправляемся вперед. Новым приключениям. We have received a communication request from Dr. Phineas Wells. Aha, there you are, hale and hearty, and captain of your own ship. I see you're putting the Unreliable to good use. Shame about her former captain, horrible way to die. How are you feeling, by the way? I lost track of you in that cave back there. Experiencing any unnatural drippage? Perfectly normal side effect of thawing. Нет, ты сволочь, мне еще и издевается. Oh, that, yes, that's probably permanent. I wouldn't worry about it, though. I'm sure you're fine. What you saw in Emerald Vale is happening all across the colony. Food shortages, lack of supplies, and basic necessities. We're dying. The chairman, the minister, and all their lackeys on the board are to blame. The Hope has some of the brightest minds Earth ever sent us. If we can revive the Hope's colonists, they can help us undo the board's mistakes. They can help us set things right. You need to get to Stellar Bay on Monarch.
I have contacts there. They'll help me, help us, find the chemicals to revive your fellow colonists. Gladys Kelly, lovely woman, runs a cozy little black marketing outfit on the Groundbreaker. She can get you a nav key to land on Stellar Bay. А поможет она. Сейчас увидите, во что это выльется. In theory, I suppose you could land your ship in Cascadia, and in theory, I suppose you might survive the experience. Cascadia is utterly seething with dangerous, highly aggressive creatures, more than capable of tearing you limb from limb. You'd have to be a lunatic to land in Cascadia, and I'm reasonably certain I tested your brain for incipient signs of insanity. Trust me, talk to Gladys Kelly. Gladys and I have been doing business for years. Her smuggling credentials are unimpeachable. If anyone can get you a key to Monarch, it's her. Strictly speaking, Monarch is a moon, terraformed badly, and almost completely lawless. You'll love it. Captains don't fly their own ships, you see. Your navigation terminal handles the, navigation. Think of a nav key as a set of flight instructions. The board's been confiscating nav keys for Stellar Bay, so we must rely on unconventional means of acquisition. Hence, Miss Gladys Kelly. Excellent. I'll send her a wireless. Let her know you're coming. By the way, I gave Captain Hawthorne a disguise apparatus of my own design, cutting-edge technology years ahead of its time. I call it the holographic shroud. I'm sure it will prove remarkably useful to you. You'll find it in the captain's quarters. Marvelous device. I'm quite proud of myself. The shroud changes the user's appearance to mimic that of another. It has limits, first-generation technology, you see, but promising. Exciting to see it in use at last. Very simply, the holographic shroud uses biometric information contained on standard identity cartridges to generate a holographic projection around you. Only stands up to a casual scrutiny. Use it too long, bound to flicker, blur, something like that. Movement makes it more likely. Best used in moderation. When you see guards in your path you can't sneak past, for example. Maintain your distance. Act normal. No running, no jumping. Don't draw their attention. If they pay attention, they're more likely to notice flaws in the hologram. Excellent. I'll contact you once you've found a way to get to Stellar Bay. If you have any questions, come see me in my lab. And remember, don't trust the board. They'll try to win you over with promises of wealth and power, but it's a lie. The board's only interested in filling their own pockets. If we don't put a stop to them, they're going to run this colony to the ground. Transmission ended. If you are ready to depart, please select a destination on your navigation terminal. Ну вот, и у нас, как говорится, есть, как говорится, ученый, который может всех оживить. Этого нам блин очень-очень много. Перелопатить кучу всяких лун и прочего. Так что давайте начнем заниматься делами. Но самое главное, первое дело, это надо блокировать все двери. Так, они на месте. Это наша каюта капитана. Давайте.
Это голографический плащ. Очень полезное устройство. Ну, шляпа Рида. Пускай будет трофей. Это у нас корзина, куда мы будем складывать только свои. Мы пустили новый орден, точно сорванный. Да, одуванчики. Посмотрите, какая прелесть. Да, это подарок от Аделаиды. Ну что ж. Оп. Автоматон Сэм. Торрен. Следующий напарник. Здесь обосновалась Хорватия. Здесь викарий. I could spend hours reflecting on the secret workings of the universe. Little else in this colony offers such a relaxing pastime. So, tell me what's on your mind. I excel at confessional listening. Но викарий сам себе на уме, и поэтому уж его порасспрашивай. Nothing too out of the ordinary. Just your run-of-the-mill vicar with a violently enthusiastic disposition. That's what my parents called it. I grew up in a pit of a town, much like Edgewater. I was destined to be a laborer like my parents, but I was infected early with a need to solve the equation. My passion didn't sit well with them. On the contrary, they internalized the precepts of scientism like no one I've ever known. They had a pure faith, a faith that brought joy to them regardless of the situation. I envied that. I wanted that peace. I thought if I became a vicar, I could find it. Or at the very least, find out why I lacked it. They thought I was fighting the plan, should have accepted my lot. Some people pursue the clergy for power, prestige, but that was not me. The simple version is this. The force which we call the Grand Architect created the universal equation that underlies and defines everything in the universe. Everything flows from the equation, or in layman's terms, the grand plan. Is the Grand Architect a consciousness? A natural force? Did it create the equation on purpose? The answers to these questions don't really matter. The equation, the plan, is all that matters. Contentment is found by accepting one's role in the plan. Scientism, as its name implies, believes that nature abhors equality. The strong survive, and the weak perish for the betterment of the whole. And reason, not emotion, is the seat of all morality. Wisdom means accepting the vicissitudes of life with grace and dignity. I prefer to think of it as looking at reality for what it truly is, not how we'd like it to be. Yes? Bakonu, the author,
had some interesting theories about man's perception of reality that I thought could be applied to our attempts to decipher the plan. Unfortunately, he was also one of the founders of the Philosophist school of thought, so the book is banned in this colony. The story of my life. Most lay people are not aware of this, but we've not discovered any new insights into the plan for a long, long time. I had an idea that we should welcome the truth, no matter where we found it. I had the worse idea to share my thoughts with a superior. And that's how I ended up assigned prison duty, where I was fool enough to let an inmate bend my ear with stories of an original Bokonu journal. Это уже ближе к истине. Ты, парень, скрываешь что-то очень даже интересное. Ну что ж, посмотрим, что из этого выйдет. Ладно, просто не будем это слишком долго. I've been thinking on that. There's a former infamous philosopher scholar who fled Terra 2 some years ago. He's an expert on Bokonu. He's also who told me of the journal's presence in Emerald Vale. If anyone in this colony could translate that book, it would be him. The only one I'm aware of. I suppose we could always just ask random passers-by if they are fluent in it. A thousand pardons, my good captain. I thought we were engaging in witty repartee. Now, as far as tracking down this scholar, we should start on the Groundbreaker. It's where I'd go if I wanted to get off Terra 2. Great place to pick up a ride to Hephaestus, Scylla, even Monarch. All I need is access to a data cartridge from the security terminal. Their easily hackable system keeps a registry of all crew manifests for both arrivals and departures. Before I transferred to Edgewater, I had a wealth of time to develop certain, secular skills during my years serving a particular penitentiary flock. I meditated, led sermons, provided guidance to the inmates as needed, of course. I also played prison yard tossball and taught myself a bit about computronic security systems. Так, Икарий, тебя надо немножечко одеть. Давайте-ка мы его немного будем оденем, вооружим. Так. Чем тебя вооружить? Так, ты говоришь, хорошо управляешься. А, у тебя есть, у тебя вот любимое оружие. Всех наших персонажей в начале стадии из любимого оружия. Смотрим. 72. АМ-9. Черт. И справа. Ну ладно. Вооружили викария. Или обули. Так, а вот сейчас надо думать, что нам дальше нужно делать. Слово мы подождем. И 50 вот такие вот. Самое главное, вот эти вот цифры. Незаметность. Давайте мы добавим еще. А, тут уже 50, тут по отдельности. Точно я и забыл.
Нафига нам это надо? Так, сына. А, черт. Что ты куда ушло-то? О, базовую модификацию. Все, я думал, как так получается у меня, что я все время теряю модификации эти. Не напастись на всех. Да, все надо, вот читайте, вот на каждый прочитайте внимательно, чтобы понять, что к чему и как лучше, что вы хотите, как вы хотите прокачивать своего персонажа. Так, ладно, давайте фиксируем это все дело. Так, грузоподъем. Что? Пойдем, брат, качаем. Базовое сопротивление плюс 5. Ну что ж. Все это. Надо 5 способностей, чтобы вчера. Лишь нуля предыдущих способностей. О, викарий, покажись. Так, вот здесь что? По каютам. И можем взять еще 3 напарников. Так, давайте немножко перенесем сюда кое-что из запасов. Так. То, что нам бы не хотели продавать. Давайте. Экипажу что-то надо жрать, что-то пить. Его вам. Я не больно поклонник. Ну, что там? Еще давайте снизу начнем. Понимаете, все вот эти, как говорится, имеют какое-то свойство. И в принципе, особо-то нам, конечно, этого и не надо. «30 секунд. Нет, давайте сперва, что высокое энергетическое перенесем. Пачка сигарет. Там, скорее всего, 3-ю позицию, наверное, сможем. Хлебушек перенесем. Ну, а остальное все нафиг. Так, теперь по оружию. Чтобы столько не таскать хлама с собой, у вас есть еще и оружейные шкафчики. Так.
Давайте. Вот пулемет. А вот если его не модифицировать, это вообще отстой. Так, давайте перейдем сюда. Взял все винтовки. Шоковое орудие. Экипаж из 3. Надо сделать им то. Модифицировать будем все, что можем. Весь хлам можно. Ставить тоже. Кстати, надо что что-то убрать. Еще 2. Видите, броня сколько весит? 2 костюма и шлем, и хлопы сразу 40 кило. Что делать? Так, перед тем, как лететь на первопроходец, давайте-ка мы немножечко подкачаем экипаж. Да и себя тоже. Так, берем сперва. Эти винтовки — это такой отстой. И клюшек еще тьма будет. Полторов надо 2. 1 на плазму, 2 на электричество. Гуляем. Пожалуй, и это может. Сперва модифицирую. Цел. Где? Снаряды. Ставим. Я там снаряды, я там. Так, господи, надо вести. О, ствол весельчак есть. А магазинов нет. Черт, не то что-то делаю. Ну, как запутался, извиняюсь. Так, топор. Отпросить. Стоит, да? Давайте-ка мы этот заменим.
Ох, что-то я не то, что ли, сделал. Блин, что это надо как? Ну ладно, пока хотя бы так. Давайте-ка выйдем. Что у нас по снаряжению, что у нас стоит. Прицел. Так, это давайте. Порвать и что? Горе. А зачем ты его порвать это все? Черт, не туда поставил. Ладно. Ну что, более-менее как. Еще броню ведь никак не использовал. Спят. Что он есть? Так, вот у нас человек буйный. Не, это мы не будем тут. Разовые. А вот своей броне помешаем. Кое-что заменим. Пластина у меня стоит. Я себе вот это поставлю. Потому что все равно все атаки будут собираться на мне. И все. Ладно. Вроде с мелочевыми делами закончили. И вот у нас появилась карта, в которой мы будем перемещаться. Вот где горит, это обитаемые все планеты. То это этому нам нужно спуститься. О, как кораблик летает. Раз. Arrived at the groundbreaker. А.
Приключения не для них. Got a sec? Ну что хотела? Hey, Captain. I heard that Groundbreaker's got a real good engineer. A lady named Junlei Tennyson? Ты так порвать меня и толкаешь на преступление. Oh, no, it can wait. Sorry. What do you need? Давай. Oh, right. About the Groundbreaker's engineer, Junlei Tennyson. I was thinking that maybe I ought to meet her. If you got time to swing us by, I mean. I don't got much experience fixing actual spaceships. I bet you a can of Borston beans she could teach me all manner of stuff. Gosh, no, Captain. I aim to stay so long as I'm welcome. I figured Junlei and I could confabulate over wireless, or by message. And maybe when we put into Groundbreaker, I could stop by to visit her sometimes. But only when you don't need me with you. I abso-surely can. I'm a passing fair mechanic. Even Mr. Thompson would have said it's my only skill. But I'm used to working on cannery lines, AG loaders and the like. There's tricks about ships I ain't learned yet. All I'm looking for is a few pointers. I bet a lady who runs a whole station has forgot more than I ever learned. Ладно, так как тебя все равно надо подучить в ремонте корабля. Okay. I don't want to waste your time. Поможем тебе и себе. О, лекарь-то как выглядит. Так, пока боевых действий нету, я буду только одну. Пати. И переговоров пока и она сойдет. Ну что ж, мы прибыли на первопроходец. Just checking your ship's manifest. Standard procedure. Welcome to Groundbreaker, by the by. Don't mind the heat. Got a few days before... Captain. Так. Hey, Captain. Но похоже, у нас тут большие проблемы I never тоже. thought I'd be able to say that. Ну что тебе еще? Something you need? Пошли давай. That's not the point. This halfwit just knocked out one of my workers. Так, нам надо добыть сейчас какое-то удостоверение. There weren't any witnesses. No witnesses. Пойдемте посмотрим, что мы сможем добыть. Так, задание опять. Ликвидацию. Customs and inspection, right this way. Да, я уж понял. Identification, please. You've got a ship, but you've never visited Groundbreaker. You must have just dusted off from one of those dirt-side outposts. Sure did. And now we're in space. Well, welcome to Groundbreaker. I'm sorry to tell you this, but I'm about to ruin your day. According to your ship's record, you've been flagged by the board. Your ship will be impounded until such a time as they see fit to lift it. You'll want to take it up with Udom Bedford, our board representative here on Groundbreaker. His office is located along the starboard wall of the promenade. Shines like a Byzantium commode. You can't miss it.
Access to that information is above my pay grade, and I've turned down 3 promotions, so it stays that way. I shouldn't be mentioning it, but what the hell? This here, impounding your ship, it doesn't happen much. The board knows we don't take kindly to their interfering in our operations. If I had to take a guess as to why, you must have riled up someone important. You take the starch out of them, well, you won't hear any complaints from me. Oh, and if you're headed that way, would you mind doing me a favor? Wanda Dorset over in sickbay, tell her the shipment's not in yet. It's not coming in anytime soon, and if she'd be so obliged to get off my ass about it. Of course. What am I to you but the guy who's got his eye on your ship? Is there anything else I can help you with? Так. He's friendly enough unless you speak ill of the board. Get the sense he doesn't care for Groundbreaker much. Not that he would, being a board man and all. He's our liaison. Sure thing. Be seeing you. Ну что ж, нам открыли двери, и мы вошли в первопроходец. Ну что ж, ребятки, в дальнейшем начнутся наши все приключения отсюда. И поэтому я очень рад, что вы были со мной. Всем дальнейшего просмотра этой увлекательной игры, потому что, как объяснить, я вот на 100% уверен, что в этой игре однозначных решений нет, хотя игра нас и подталкивает. Кому-то, но мы должны решать сами, что делать, и выбирать свой путь. Поэтому счастливым всех просмотров дальнейших. Был дедушка Владимир. Новых встреч.